Добрый день, дорогие друзья. Меня зовут Петр Лаул, я пианист, доцент Санкт-Петербургской консерватории. И мне вот в такие наши трудные времена предложили провести вроде открытого урока на запись. Но для меня, конечно же, этот вид деятельности немножко новый, потому что, конечно, мы привыкли работать всю жизнь с учениками. И, в общем, сейчас, если я начну, например, воображать, каким образом то или иное место ученик мог бы сыграть неправильно, и как-то вот представлять себе воображаемого ученика, мне кажется, это будет не так интересно и, по сути дела, как-то вот немножко странно. Мне кажется, что вот наша сегодняшняя встреча, она может проходить в виде такой, скорее, беседы у рояля. Был такой цикл передач ленинградского телевидения в старые времена, который вел профессор Натан Ефимович Перельман. Его многие еще до сих пор вспоминают, и поэтому я решил вот провести сегодняшнюю, можно сказать, такую лекцию в виде вот такой беседы у рояля. Почему Бетховен, почему 17-я соната? Ну, во-первых, Бетховен, в любом случае находится в центре деятельности каждого музыканта. В частности, я сыграл цикл концертов из 32 сонат и довольно глубоко погрузился в эту тему. А почему 17-я соната? Во-первых, она очень часто проходится в классах училищ, школ, консерваторий. Это такая хрестоматийная вещь, с одной стороны. С другой стороны, в ней, как в капле, очень много отражается довольно типичных и характерных проблем, которые свойственны музыке Бетховена, и которые надо решать в процессе изучения его музыки, его произведений. Поэтому вот я решил обратиться именно к этой сонате, потому что она во многом наиболее характерная и позволит нам сконцентрироваться на каких-то более типичных вещах. Для начала нужно сказать все-таки несколько слов о том, что собой представляет 17-я соната, когда она написана, и в какое время биографии Бетховена она появилась, и в каких его условиях жизни. Потому что это сочинение глубоко трагическое, одно из самых беспросветных, и даже в каком-то смысле она более трагическая, чем 23-я соната или 8-я, где все-таки есть какой-то пафос борьбы, а здесь, в общем, скорее даже смирение и безнадежность. В сущности, прошло совсем немного времени с того момента, когда Бетховен узнал о своей непоправимой глухоте, и также влюбленность в Джульетту Гвичарди была тоже совсем недавно. Лунная соната — это опус 27, 17-я соната — опус 31. То есть она написана, в общем, вскоре после его знаменитого Гейли-Генштадтского завещания. И понятно, что вот эти катастрофы его жизни на фоне профессионального успеха, может быть, большого, очень сильно слышны в этой музыке. То есть для того, чтобы написать такое сочинение, настолько нервное, настолько пронзительное и глубоко трагическое, нужно было, конечно, чтобы сошлись многие и многие условия. Кроме этого, нужно отметить, что в этой сонате очень много нового, в принципе, с точки зрения фортепианного языка, по сравнению даже с тем, что он писал раньше. Это относится к педали, и к динамике, и вообще к каким-то формальным моментам. Конечно, мы, когда занимаемся с учениками, мы обращаем внимание на какие-то технические моменты, на проблемы неудобства чисто физиологического, но в случае, когда ты имеешь дело с такой значительной сонатой, как 17-я или любая другая соната Бетховена, все-таки прежде всего главная проблема в работе с учеником — это чтобы он понимал, о чем он играет и что в данный момент в музыке происходит. А всякие технологические проблемы, они потом уже решаются сами собой, если удается понять, собственно, смысл исполняемого. Итак, мы начнем с первой части. Что интересного в первой части? Вот сейчас я вам изображу ее главную тему.
Что обращает на себя здесь внимание? Бетховен впервые, наверное, в истории классической музыки пишет тему и сонату, которые существуют в двух совершенно разных темповых и тембровых плоскостях. То есть эта тема, она одновременно состоит из медленной и быстрой музыки, причем противоположность абсолютная. Ларго, пианиссимо, такая потусторонняя звучность, и ответ такой, значит, вот нервный и такой, состоящий из мотивов вздохов. Наоборот, очень активный, и постоянно потом в течение части эти две сферы сталкиваются, и у них очень, как сказать, вот такая противоположная просто атмосфера. То есть первая фраза, она где-то там и когда-то, когда-нибудь, а вторая, она рядом с нами и сейчас. В принципе, что еще интересного в этом? В сущности, эта тема, она довольно типична для венских классиков, потому что это типичная тема противопоставления двух элементов. Элемента агрессора и элемента жертвы. То есть такой вот жесткий первая фраза, и потом ответ мягкий, жалобный, состоящий из интонации вздохов. Ну, это пошло еще от Моцарта из его до минорной сонаты. Потом у Бетховена это тоже проявилось, например, в пятой сонате. Ну, чтобы не называть много примеров. Что обращает на себя внимание? Первая фраза всегда агрессивная, она построена по звукам восходящего трезвучия, а вторая фраза мягкая, она наполнена вздохами и таким каким-то сожалением. А здесь, как мы видим, в сущности, формально это все так и есть. То есть мы имеем фразу по звукам аккорда. И потом ответ с интонациями вздохов. Но как будто бы роли их поменялись местами. Вот этот агрессор, он такой неуверенный, он таинственный, он немножко непонятный. А жертва, наоборот, она такая напористая, она драматичная, и все как будто ставится с ног на голову, но при этом основа этого именно такая, и потом дальше мы можем в части проследить, как в сущности эти роли меняются, и это очень интересно. Что здесь обычно приходится говорить ученикам в этих местах? Ну, во-первых, надо обратить внимание, что первое арпеджиато, к нему темп ларго относится так же, как и ко всему остальному, поэтому нехорошо его играть быстрее. Нет, это именно вот это введение в атмосферу таинственности, вот этого вопросительной интонации. Дальше, что касается ответа, вот эта вся фактура довольно сложная для особенно для студентов, потому что надо четко понимать, что это не этюд на репетиции, а именно несколько очень быстро проговариваемых вздохов. То есть и это действительно очень сложно просто придумать способ произношения этого. Мне кажется, что нужно немножечко удлинять первую ноту, а вторую, наоборот, сокращать. Или же можно, наоборот, немножко, в сущности, каждую из этих пар немножко сократить и обособить друг от друга. Это будет звучать, в общем-то, убедительнее. Кроме этого, очень важно следить еще и за левой рукой, особенно за ее нижним голосом. Часто здесь, вот в этом крещендо в конце, почему-то делают ралентандо и такое диминуэндо. Но Бетховен ясно показывает, что тут именно такое крещендо без замедления, которое наталкивается на препятствие. Этот такт, который я только что сыграл, над ним стоит указание адажио. Тоже нужно найти для него еще какой-то третий темп. Ну, он тут, собственно, единственный такой.
чтобы он отличался от ларга. Все-таки адажио, оно еще здесь и сейчас. А ларго где-то очень далеко. Следующий пассаж довольно сложный и, в общем, всегда являющийся камнем преткновения. Ну, в принципе, тут те же приемы игры лик. Надо обращать внимание на некоторые важные интонационные повороты. И, может быть, задерживаться на них слегка даже во времени. Таким образом, можно поделить этот пассаж на какие-то более короткие сегменты и справиться с ним все-таки с большей легкостью. Для меня важными поворотами является вот это. Вот эти перечения с ми бемоль в правой руке, ми бикар в левой руке. Это требует какого-то напряжения, и все-таки желательно здесь немножко задержаться. Кроме этого, какая бы ни была трудная правая рука, левая рука все-таки она подстегивает ее и организует. И важно вот слышать, что это именно синкопированные аккорды. Да? То есть, если отвлечься от правой и сконцентрировать свое внимание на некоторое время на левой, то и правая получится, в общем-то, наверное, с большей убедительностью. Связующая партия. Ставит все немножко на место. Что вот такое вот это? Это, в сущности, вот наш первый мотив. Но здесь он приобретает свойственный ему вот этот агрессивный и мужественный характер. И, в сущности, вот эта тема связующей партии – это просто еще одна тема сопоставления, но только уже гораздо более в традиционном ключе, чем в начале. Вот, как бы вот все становится сразу на место. Жесткое начало, мягкий ответ. Что здесь существенно для студентов, и, в общем, на что надо обратить внимание? Во-первых, конечно, вот это тремоло, которое довольно сложно дается некоторым исполнителям. Конечно, здесь надо стремиться исполнить именно то количество нот, которое выписано, это во-первых. Во-вторых, можно иногда представить себе, что это не размер 4/4, а размер 6/4. Вот, то есть получается, как бы в правой руке у нас 6/4, в левой 4. И все это вместе рождает большее музыкальное напряжение. А кроме этого, это немножко более естественно в плане акцентирования для движения руки. Желательно все такого рода тремоло играть не столько пальцами, сколько покачивающими движениями кисти. Это эффективнее и, в общем, менее энергозатратно. Часто приходится слышать, что вот эта фраза в левой руке звучит на одной педали. Но, конечно, это неправильно, потому что нужно, чтобы вот эта тема не получалась как гармоническая фигурация, а звучала бы как все-таки тема. Поэтому я предлагаю педаль на первую долю, потом снятие и потом новая педаль. Также важно найти нужную длительность вот этих четвертей, потому что они часто бывают слишком короткими, и это звучит или как-то неуместно весело, или же издевательски немножко. Нет, все-таки четверти, даже со стаккатными точками, это все равно достаточно увесистые длительности. То есть вот от того, какой вы выберете длительность для этих четвертей, зависит вообще характер музыки. И это ужасно важно, потому что, в общем, как-то вот эта органичность и естественность происходящего, конечно, в полной мере зависит именно от этого. Дальше у нас имеется вот такой переход к побочной, или же это побочной, разные музыковеды называют это по-разному.
что здесь существенного? Во-первых, нужно обязательно интонировать левую руку и приводить ее к ноте фа, потому что вот этот вот такой тоже стонущая интонация, она здесь имеется, ну, она здесь определяюще важна. Что касается правой руки, тут все те же принципы, что в начале. При этом здесь, конечно, важно подобрать хорошие пальцы, хорошую аппликатуру, потому что обычно играется это такими более классическими пальцами, вроде как 5-й, 3-й, 1-й. Вот. И приходится специально себя заставлять играть правильную артикуляцию, потому что, ну, естественным образом все складывается в такую лигу, которую Бетховен не имел в виду. В издании замечательного великого музыканта Артура Шнайбеля, к которому у меня много претензий к изданию, тем не менее есть замечательная аппликатура, которая позволяет обойти все эти проблемы. Она, собственно, двухпалая, то есть это только 4-й и 2-й палец. Эта аппликатура, мало того, что она удобна и проста, ну, в плане запоминания, она еще и практически не дает возможности неправильно фразировать, неправильно произносить. Поэтому она очень полезна, я бы ее мог всем рекомендовать. Следом за этим идет, собственно, побочная тема, такая вот грозная аккордовая фраза на 8 тактов. На первый взгляд ничего в ней особенно сложного нет, но на практике оказывается, что на нее уходит в занятиях со студентами больше всего времени. Почему? Потому что она насыщена динамическими артикуляционными указаниями смысловыми настолько, вот в единицу времени, что чтобы все это действительно выполнить, нужно очень-очень серьезно вслушаться и поработать над этим, ну, самым основательным образом. Но если этого добиться, то получается, что у нас целая история. Это грозные первые фразы. Потом какая-то попытка отчаянная вырваться из этого состояния. Потом энергия иссякает. Вздох сожаления, и все закончено. И это все умещается в 4 такта. Я могу долго описывать, какие здесь именно детали. Но, во-первых, конечно, очень важно выстроить эту фразу, додержать си бемоль, не допустить вылезания ноты после длинной, то есть вот эта фраза, она единая. Потом из этих сфорцандо составить некоторую длинную линию, чтобы каждое следующее было немножко ярче. Дальше крайне сложный момент. Диминуэндо на 4 нотах от форте, а фактически уже фортиссимо, до пиано. Это надо рассчитать скрупулезнейшим образом, потому что если сделать это диминуэндо на ноту позже или раньше, вся выразительность этой фразы теряется. И после этого неаполитанский каданс, и еще здесь задержание, вот эта гармония. То есть мы уходим на пиано, но при этом вот эта гармония, она пронзительная даже внутри пиано. Видите, сколько здесь подробностей, и все это за каких-то там 5-6 секунд музыки, ну, может быть 8. В таких случаях, когда надо действительно все учесть, все предусмотреть, все штрихи, очень хорошо помогает способ занятий замедленной съемкой. То есть это не просто медленно, это крайне медленный темп, который позволяет все расслышать абсолютно детально. То есть переход каждой ноты к следующей очень медленные. И мы слышим все проходящие созвучия.
так далее. Особенно это, конечно, относится к последним двум тактам, где надо сделать это диминуэндо и выделить вот этот вот неаполитанский аккорд. Другим способом просто так проскочить это место не удастся. Почему все это важно? Я часто, когда занимаюсь со студентами, мне приходится рассказывать им историю про Бетховена и кофе, который обычно никто не знает. Но на самом деле это легенда. То есть это упоминается в воспоминаниях Шиндлера о Бетховене. Но Шиндлер был, в общем-то, известный жулик, и поэтому все, что он рассказывал, можно, конечно, делить на 10. Но в данном случае это не принципиально, потому что сама по себе эта история очень выразительная, и хочется в нее верить. Оказывается, Бетховен каждое утро варил себе кофе. Он встал в 6 утра, варил кофе сам. И никому не доверял этот процесс. То есть он сам варил себе кофе и сам отсчитывал зерна по 60 штук, которые должны были приходиться на каждую чашку. То есть в его чашке кофе было 60 зерен. Мы не знаем, какого размера была эта чашка. Судя по всему, что сейчас об этом говорят, это очень крепкий кофе. Но для него вот это число 60 было принципиально. То есть он отсчитывал эти зерна сам, проверял еще. И ему не годилось, чтобы там было 58 или 62 зерна. Это его не устраивало. Это уже было не то, к чему он стремился. То есть мы видим, как Бетховен скрупулезнейшим образом, педантичнейшим, может быть, маниакальным относился к тому, что было для него действительно важно. Я думаю, что вот эти все нюансы, и декрещендо, и сфорцандо, и точное их расположение для него так же важны, как вот эти зерна. И если вы сделаете диминуэндо на четверть позже или раньше, то уже не будет 60 зерен, это будет 58. Как правило, вот эта история, она как-то немножечко помогает объяснить всю эту историю. А кроме этого, сразу появляется встречный вопрос. Но ведь это же ужасно. То есть получается, что у нас нет никакой свободы. То есть вот тут буквально невозможно сделать шаг в сторону, чтобы не нарушить цельность этой музыки. Как же так? Где здесь место интерпретатора? Но для интерпретации здесь на самом деле очень много свободы, потому что никто же не пишет, сколько крещендо, сколько сфорцандо, какие они. Они могут быть с разным выражением, эти сфорцандо. Они могут быть грубыми, жесткими, могут быть пронзительными, протяжными, остроумными, какими угодно. И то же самое это относится к диминуэндо. То есть у нас на самом деле бесчисленное множество вариантов, как мы можем сыграть то или иное место. Единственное, что мы не можем себе позволить, это не сыграть это сфорцандо или сделать диминуэндо или крещендо не там, где оно написано. Потому что от этого уже смысл музыки меняется, безвозвратно, она как бы, ее течение нарушается. Что нас ждет дальше? Дальше у нас вот есть такое место. На что здесь стоит обратить внимание? Опять же на динамику. Вот это место, здесь мы имеем сфорцандо, который внутри пиано. То есть все, что не сфорцандо, здесь пиано. Обычно приходится слышать, как это играется довольно громко. На самом деле пиано — это нюанс, в котором мы находимся, и все остальное только в виде исключения. И вдруг фортиссимо в двух руках. Очень драматичная звучность, на самом деле. Это как такие вспышки молнии в темноте. Дальше. Пассажи в левой руке. Надо прослеживать немножко мотивное содержание этих пассажей. То есть они похожи немножко на баховские пассажи, и в них все начинается всегда со второй ноты. Да? То есть не квадратно, а именно вот интонируя от второй ноты каждого такта к первой ноте следующего. Тогда они будут звучать наполненно, и это будет информативно. Тоже относится к этим восьмым, которые в правой руке, потому что в них тоже вот эти умоляющие интонации.
Кроме этого, важна линия верхнего голоса в левой руке. Ну, то есть обоих, но особенно верхнего, потому что это бывает немножко тускловато иногда. Вот, то есть эта музыка, она продолжает нам что-то сообщать, она кипит, она никак не может успокоиться. И, конечно, вот, ну и все эти синкопы, конечно, только усиливают этот драматизм. В конце экспозиции у нас крещендо и сфорцандо, которые почти никто не делает. Такие сфорцандо в конце крещендо — это не цель крещендо, а это еще нечто большее, какое-то дополнительное усилие. То есть это очень, на самом деле, вот эти 4 октавы, но они выражают какую-то эмоцию, они выражают, наверное, крайнюю степень расстройства, досады. Вот не просто пам-пам-пам-пам, а пам-пам-пам-пам. То есть это тоже важный какой-то художественный элемент. В сущности, ничего в этой музыке не происходит зря. В начале разработки у нас 3 раза повторяется первый мотив главной темы. И здесь, ну, единственное, что можно посоветовать, стараться не играть 3 раза одинаково. То есть там разные гармонии. И совсем далеко от первоначальной тональности. И поэтому, конечно, тут можно варьировать очень много. Паузы между этими фразами, скорость самого вот этого арпеджиата. И звучность немножко внутри, в рамках пианиссимо может меняться. Потому что, конечно, когда мы имеем 3 эти фразы подряд, и они совершенно одинаковые во всех отношениях, это может стать просто скучно. И потом они действительно разные по смыслу. И просто неправильно их играть одинаково. Продолжение разработки, оно все строится на связующей партии. Ну, тут, в общем, мало что можно особенного сказать. Единственное, что мне кажется, что неправильно, как бы сказать, долго готовиться к этому аллегро. Оно в музыке является таким большим шоком. Вот фа диез минор, фортиссимо. Первый раз вот этот материал проводится с таким нюансом. То есть это действительно какое-то шокирующее вторжение вот этой музыки. Да? И если мы будем долго к нему готовиться, это уже не будет настолько контрастно и настолько действительно драматично. И для публики, и, в принципе, и для исполнителя. То есть нужно действительно как-то не ждать этого, а в самом деле сделать какой-то эффект неожиданности, он здесь необходим. Ну, про тремоло я уже говорил. То есть тут это еще более актуально насчет покачивания, потому что тут уже и фактура более густая, и тут иначе просто это не сыграть. Покачивание от локтя вот, и вместе с кистью. При подходе к репризе, во-первых, на что стоит обратить внимание? На сфорцандо.
Во-первых, несмотря на крайний нюанс, это легато, конечно. Во-вторых, в такой динамике, это уже давно два форта, конечно, выделить чем-то специальным еще и эти сфорцандо, ну, их можно, конечно, форсировать изо всех сил. Это будет некрасиво и, в общем-то, не очень эффективно. Я предлагаю в такой ситуации просто немножко растянуть их по времени, то есть сделать эти ноты длиннее, чем окружающие. Таким образом, они звучат более отчаянно и, в общем, выполняют свою художественную функцию. Это скорее вот именно вот действительно удлинить, нежели вот еще как-то дополнительно пытаться усилить звучность. На 4 аккордах постепенное диминуэндо. В сущности, вот на втором из них стоит диминуэндо, поэтому вот этот аккорд еще фортиссимо. И только уже здесь пьяно. В репризе мы имеем дело с одним из самых поразительных моментов музыки Бетховена в этой сонате, и, в общем, о нем сломаны многие копья всяких выдающихся музыкантов и профессоров всех времен. Что я имею в виду? Здесь, наконец, получает развитие самый первый элемент темы. То есть вот то, что мы вначале было таким немножко непонятным и таинственным, вдруг из этой фразы прорастают речитативы. Как вы обратили внимание, конечно же, здесь авторская педаль, предписанная Бетховеном, она покрывает собой весь речитатив от начала до конца. Вот об эту педаль сломано очень много копий. В частности, такие великие люди, как, например, Генрих Густавович Нейгаус, считали, что ее выполнять нельзя, что это Бетховен написал просто потому, что он был глухой. И, в общем, он испортил эти речитативы. И, конечно, любой зрелый музыкант современности никак не может всерьез относиться к такой педали. Я, наверное, могу прочесть довольно долгую лекцию про бетховенскую педаль, но сейчас у нас просто на это нет времени. Суть в том, что, конечно, эта педаль совершенно преднамеренный художественный эффект. И такие речитативы на педали у Бетховена встречаются еще в тех произведениях, например, во втором концерте, который он написал совершенно еще не будучи глухим. И здесь вот именно вот эта атмосфера, которая остается от первого аккорда, обволакивающая этот речитатив, она очень важна. Это как голос одинокого человека под сводами собора, например. Вот, то есть это в самом деле такой художественный образ, который нарушать совершенно невозможно. Другое дело, что мы можем, конечно, пробовать как-то на современном инструменте найти некий компромисс, пытаться развешивать вот эти звуки таким образом, чтобы они все-таки не создавали какое-то вот совсем непрозрачное гудение. Но это все можно сделать, не меняя педали, даже не подменивая ее, потому что, когда начинаешь подменивать здесь, тоже такое, скорее, рождается химический эффект, это сразу становится заметным. Что можно здесь предложить? Ну, в первом случае у нас есть несколько коротких фраз, на которые можно разделить этот речитатив. Это в сущности как фраза, которую человек говорит. Можно представить себе даже какие-то слова на этом месте. Вот первая фраза. Потом вторая. И третья. Если на этих длинных нотах немножко останавливаться между фразами, как собственно, делает человек, которому нужно набрать воздуха, которому надо собраться с мыслями, чтобы произнести несколько следующих слов, особенно в такой явно трагической ситуации жизни, в которой находится герой этой сонаты. Естественно, это не может происходить быстро. Поэтому мое предложение, конечно, заключается в том, чтобы представить себе маленькую фермату на каждой из этих длинных нот. Таким образом, предыдущая фраза уже немножечко ослабнет, и большой грязи тогда не получится. Они каким-то более-менее естественным образом сольются на одной педали, не вызывая вообще никакого отторжения. И это будет очень художественно. Вот такие у меня предложения по поводу первой фразы. Что касается второй фразы, тут немножко сложнее, потому что начало
ее противоречит гармонии, на фоне которой она звучит. Мне кажется, что эту конфликтность надо подчеркнуть. И эта фраза может звучать немножко более пронзительно, чем первая. Вот это сочетание этой гармонии и ре бемоля, который должен немножко прорезать ее, проколоть. Дальше опять вздох. И дальше у нас уже будет переход к побочной теме в репризе. Что касается этого перехода. Он, в общем, в некотором роде похож на каденцию, его можно играть в таком духе. Ясно, что возвращение после таких экстремальных состояний к обычной, если можно так выразиться, жизни, оно не может быть резким. То есть вот эти речитативы, то, что в них как бы сказано, вот это вот, на самом деле, кульминации музыки могут быть тихими. В данном случае это именно так, то есть это тихая смысловая кульминация. После этого невозможно вернуться сразу. И у Бетховена это очень так рассчитано, то есть он начинает дальнейшие пассажи в пианиссимо, и мне кажется, что, конечно, набрасываться на них не надо. Нет, постепенно, даже, может быть, постепенно входя обратно в темп. И уж точно постепенно входя в звучность, и эти аккорды, наверное, не должны быть слишком короткими. Они могут быть более многозначительными и с большим, как сказать, большей опорой на нижние регистры. И вслушиваясь в паузы между ними, как в отдельную музыкальную единицу, не как попало, а именно... Что касается самих пассажей, они тут написаны, то есть Бетховен предлагает свое собственное распределение рук, распределение нот между руками, которого, в принципе, стоит придерживаться. Оно, во-первых, удобное, а во-вторых, отвечает музыкальному содержанию. Кроме этого, в конце каждого из этих пассажей есть небольшое сфорцандо, которое надо, конечно, попытаться выполнить со всей энергией, потому что оно дает ориентир слушателю в этом неровном, неравномерном потоке звуков. Тут и триоли, и секстоли, и квартоли, и он так сложно организован, и поэтому вот этот восклицательный знак в конце очень важен, чтобы просто как-то сориентировать слушателя. В дальнейшем весь материал экспозиции повторяется. Хотел вас только еще сказать про еще одну очень важную авторскую педаль, которую почему-то делают еще реже, чем в речитативах. И она у нас появляется на самой последней строчке. Довольно редко приходится слышать в концертном зале, чтобы ее действительно выполняли. То есть вот все вот эти восьмые, они написаны на одной педали и рождают такой подземный гул своего рода. Тоже очень художественный образ, вот как-то неявное беспокойство, которое постепенно замирает уже к последним аккордам. Если эту педаль не делать, это будет, конечно, гораздо более по-школьному убедительно, наверное, но очень и очень скучно. То есть он просто такое перечисление восьмых.
каждая из которых не несет какой-то определенной информации, и именно вот когда они затуманены, когда это как такое колышущееся звуковое пятно, это производит гораздо больше впечатления. Вообще, иногда в музыке загадочное, не очень понятное интригует и вызывает гораздо больше интерес, чем ясное. Ну, в ряде случаев. Это вообще в искусстве, так же и в музыке. Поэтому я, конечно, призываю всех исполнить и эту авторскую педаль и не бояться этой вот такой неясной звучности. Она здесь представляет собой рассчитанный художественный эффект. Вторая часть в этой сонате «Адажио» очень большое, развернутое, медленное, в си-моль-мажоре. То есть оно как бы является таким островом спокойствия, с одной стороны, внутри трагической сонаты. С другой стороны, конечно, вот контекст, в котором оно звучит, накладывает свой отпечаток вообще на образное содержание. И мы постоянно чувствуем какое-то очень серьезное напряжение в этом мажоре. То есть он постоянно... Что здесь характерно? Огромное количество такого нюанса, как крещендо и субито пьяно. То есть внезапное ослабление звучности в тот момент, когда мы думаем, что уже сейчас будет какое-то вот разрешение, какая-то кульминация, но нет. Она постоянно отодвигается. И вот это несоответствие ожиданий результату, оно такое вот рождает такое постоянное ощущение фрустрации, какой-то вот недосказанности. И вот эти нюансы здесь встречаются как мало где. Часто, в сущности, по-моему, очень редко, может быть, 2-3 крещендо в этой сонате доходят до логического завершения в этой части. И вот это напряжение, оно накапливается, никуда не уходит. Мне кажется важным, конечно, все это подчеркивать как можно более выразительно. Но для примера, вот у нас побочная тема. Первая субито пьяно. Сейчас опять. И в кадансе тоже. Ну, сейчас, наконец-то, уже. И опять нет. Опять ничего. Вот эти все субито пьяно, они вот рождает вот такое подспудное напряжение. И оно очень, очень сильно действующее. На самом деле, мне кажется, что надо на этом заострять внимание постоянно. Как найти оптимальный темп? Это довольно сложно в этой части. Она медленная, она может разваливаться по форме, она может быть чересчур какой-то текучей с другой стороны. Вначале у нас длинные половинки. Надо отметить, кстати, что первый аккорд очень похож на первый аккорд первой части. И по характеру, и по скорости вот этого арпеджиата. Мне кажется, что, конечно, тут надо проверять этот темп, это движение по вот этому месту репризы. Потому что вот эти 32-е, которые в левой руке здесь проходят, должны не стать такими цирковым номером, не стать виртуозными, а быть именно вот краской. Вот. И это движение, оно подсказывает основной темп. То есть он, с одной стороны, медленный и величественный. Надо все время ощущать движение не на 6 и не на 12, а на 3. Раз, два, три.
как-то вот тогда она встает на место более-менее. Вот это движение потом остается на всю часть с нами, и когда начинаешь ее, конечно, надо просто представлять себе. То есть перед началом этой части просто вспомнить 32-е из репризы и слышать их внутренним слухом во время исполнения первого аккорда. И тогда этот темп найдется сам, и потом нас уже никуда от нас не денется. Какие тут еще есть интересные моменты? Вот эта фигура довольно тоже сложная, потому что нужно найти способ ее произносить. Это, в сущности, имитация звучания литавр в военном оркестре или большого барабана. И, кроме этого, это можно рассматривать как скрытый намек на траурный марш, которому присущи как раз такие фигуры. Хотя эта часть не является ни маршем, ни траурным, но тем не менее вот эта вот драма и трагизм сонаты, в этот момент они прорываются в этих фигурах, и, конечно, это очень важный элемент, который постоянно нам напоминает об этом. И с другой стороны, это дает ощущение какой-то церемониальности происходящего. Да? То есть это вот действительно какая-то такая немножко военная, с одной стороны, а с другой стороны вот торжественная в общем плане вещь. И лучше, конечно, ну, во-первых, может быть, не стоит это играть очень тихо. То есть можно, конечно, но главное действительно вот произнести как следует вот этот ритм. То есть вот тарарам, парарарам, парарарам. Очень важна именно вот заостренность и точность вот этой ритмической фигуры. Поэтому мне кажется, что лучше, конечно, эту, при прочих равных возможностях ее не растягивать, а наоборот, немножечко сжать и расширить паузы между этими фигурами. И контрастным к ним будет вот это легатиссимо в правой руке. Субито пьяно. Как мы видим здесь, вот в этом переходе к побочной партии, точно так же такое напряжение, что летят искры буквально из этой музыки. То есть вот правая рука у нас играет очень длинную линию, легатную, непрерывную, большое крещендо. При этом левая рука вставляет свои реплики очень отрывистые, и, в общем, вот этой паузы в левой руке, это колючесть, может быть, вот этого ритмического рисунка, она как бы мешает, она не дает по-настоящему, видимо, петь вот этой правой руке. И получается, что музыка звучит как будто в двух плоскостях, вот это надо чувствовать. Также здесь очень яркая субито пьяно, потому что крещендо длинное. И когда приходит вот это пьяно, надо постараться, чтобы буквально до последней, самой короткой 32-й предыдущего такта было еще форте. То есть не уходить раньше, а именно обострить этот контраст. После этого эти фигуры, они как будто немножко успокаиваются, становятся более мягкими. Вот после такого потрясения. Кроме этого, конечно, надо слышать еще и жесткие диссонансы, которые возникают между этими. Ну, они настолько независимые, эти руки, левая и правая в данном контексте, что они рождают очень серьезный диссонанс. Вот, это надо тоже услышать. Да? То есть, если вот прислушаться к этому всему, вот это напряжение, оно прорывается вот в этих диссонансах, в этих субито. И делает звучать такой царапающий,
не успокаивающей. Если ее играть в целом расслабленно и как-то так бесконфликтно, то она может быть просто очень скучной. Это тоже показывает практика. А если вот все это из нее вынуть, вот все эти детали и подробности, то она не дает от себя оторваться. Ближе к концу у нас тоже похожее место есть с очень длинной фразой, с очень большим количеством подробностей и таких вот патетических сфорцандо. Вообще сфорцандо — это всегда не результат крещендо, а это какое-то дополнительное усилие, какой-то восклицательный знак музыки, который нужно выделять. И тут плотность их становится такой, что приходится, наверное, немножко даже раздвигать время. Вот в этом последнем такте перед пиано этих сфорцандо два, на очень близком расстоянии друг от друга. И, конечно, просто необходимо немножко растянуть это так, потому что иначе просто не наполнить их в должной мере содержанием. Верный себе, Бетховен заканчивает эту часть даже в самой последней фразе еще одним крещендо и субито пьяно, очень коротким, очень маленьким, но важно и его не пропустить. Даже вот эта последняя фраза, такой проблеск финальный надежды, это все равно крещендо, которое ни к чему не приходит. И в этом есть такая и смиренность, и, в общем, некоторая такая фрустрация. Тем более, что вот этот последний такт, это в сущности последнее, что в этой сонате есть хоть в каком-то мажоре. Переходим к финалу. Финал этой сонаты, бывает, что его сравнивают по фактуре с знаменитой пьесой к Элизе. Вот у нас финал сонаты. И к Элизе. Но сходство это поверхностное, и когда начинает исполнять этот финал в манере пьесы к Элизе, он очень от этого проигрывает, и это, в общем-то, звучит неубедительно, потому что это именно финальная часть трагической сонаты, которая не находит никакого разрешения. То есть это, в сущности, одна из самых трагических вообще частей Бетховена. Тут нет ни одного такта в мажоре. Тут нет даже проблеска надежды. И заканчивается она не каким-то вот таким протестом или взрывом мужественности, как, например, 23-я соната, в которой Бетховен встречает катастрофу лицом к лицу и, в общем, предпочитает значит, ужасный конец ужасу без конца. И, в общем, то есть в финальной катастрофе 23-й сонаты апассионата есть даже какой-то, в общем, позитивный момент. Вот. Но здесь этого не происходит. Здесь она мягко опускается в басы и, в общем, и исчезает. То есть тут нет никакого проблеска надежды. С другой стороны, вот этот постоянный ритм и вот это вот движение вечное, оно символизирует тоже какую-то вот такую бесконечность, замкнутый круг, по которому все время ходит эта музыка и ее содержание, не находящие тоже себе никакого разрешения. И сама эта тема устроена несколько сложнее, чем кажется на первый взгляд.
потому что, во-первых, в ней очень нервная динамика. Мы опять видим сплошные крещендо и субито пьяно. Мы видим короткие крещендо, короткие диминуэнды. То есть, если это все действительно выполнять, она звучит нервно и, в общем, так даже, наверное, изломанно несколько динамически. Кроме этого, вот если сравнивать с пьесой к Элизе, в которой мягко передаются фигурации из левой руки в правую, здесь левая рука с правой спорит. То есть правая постоянно наступает на левую. В левой руке у нас. Если бы тут было... Это было бы похоже на коллизию. Но тут вот сжимается немножко вот это пространство, и получается, что правая рука все время немножко на шаг раньше и наступает на левую. В левой руке очень важная деталь. Педаль на звуке ля. Педаль в данном случае имеется в виду не та педаль, которую мы нажимаем ногой, а педаль как задерживаемый один и тот же звук, задерживаемый пальцами, это тоже называется в музыке педаль. О чем я говорю? Вот этот постоянно гудящий звук ля, он тоже придает нервности. Почему? Потому что он находится на слабой второй 16-й такта. То есть мы постоянно на него опираемся, чтобы его выделить, а он на слабой доле. И такт перестает быть таким ровным и идиллическим, как в пьесе к Элизе, а становится таким немножко прихрамывающим. Конечно, надо выделять эту ноту и держать ее, брать такими пальцами, чтобы ее можно было держать именно рукой. В свете того, что вот здесь вот такая дифференцированная, такая тонкая фактура, здесь вообще почти не годится пользоваться длинной педалью. Нужно стараться все это сделать только руками. В том числе вот такие вещи, как... Да, то есть вот здесь хороша аппликатура, когда придерживается нота ля первым пальцем, а это третьим вторым. То есть не прыгать, а именно... Это просто более удобно. Фразы правой руки, внутри каждая внутри себя, очень выпуклые и выразительные. Это музыка короткого дыхания. То есть это не какая-то длинная тема, а это много-много коротких фраз. Как будто человек что-то хочет нам сказать, но у него постоянно не хватает воздуха. Тарара, тарара, тарара. И тогда, если вот все эти составляющие, включая вот эту самую динамику, соблюсти и непрерывность, получается чрезвычайно выразительный образ. Единственное место, где можно немножко задержаться, это вот там есть речитативы, которые немножко отсылают нас к первой части своим, просто появлением. Вот здесь, может быть, есть какая-то возможность остановиться. В принципе, вот эта пульсация 16-х, она распространяется на всю часть, практически на все 16-е есть что-нибудь. Непрерывность – это очень важное свойство. Но вот за некоторыми небольшими исключениями. Так я попробую это изобразить. Как видите, очень многое надо успеть сказать в этой теме. Темп аллегретто, конечно, спокойный, но, с другой стороны, все-таки есть некоторые аргументы в пользу подвижного движения, потому что, во-первых, это 3/8, не 3/4. То есть такт короткий. Во-вторых, единица дыхания, какого-то единица музыкальной смены гармонии, то, что называется гармонический ритм, это такт. То есть, чаще, чем раз в такт, гармония здесь не меняется. А иногда она не меняется 4 такта подряд. То есть если это играть очень статично,
частота изменений гармонии недостаточно, внимание рассеивается, напряжение падает. Мне кажется, что вот какая-то золотая середина. С одной стороны, конечно, это не должно быть страшно быстро и виртуозно, все-таки, чтобы успеть напряженно проинтонировать эти короткие фразы. С другой стороны, статично или как-то вяло по движению тоже не стоит играть. То есть какая-то золотая середина здесь может быть уместна. Побочная тема. Интересна тоже некоторыми моментами, в частности. На что обратить здесь внимание? Во-первых, вот эти украшения. Много разных способов их играть. Мне приходилось слышать, например, как этот мордент играли немножко так по-купереновски, с большим количеством нот. Мне кажется, это все-таки перебор, это не совсем относится к этому стилю. Важно не играть их слишком быстро и хорошо расслышать в них звук соль, который вступает в противоречие с гармонией. То есть он как будто бы проходящий, он спрятан, этот звук. Но на самом деле вот он рождает вот такую пронзительность этой темы. Можете представить себе, чтобы его не было. А когда он есть, совсем другое впечатление. Также здесь, конечно, не стоит выделять сильные доли тактов. То есть эта музыка, она как бы вне тактовых черт. Не организована, а именно она... Это получается один большой длинный такт, который приводит нас к ноте фа. И только здесь мы возвращаемся к привычному метру и делению на такты. Мне кажется, вот так стоит это место мыслить. Конечно, несмотря на отсутствие крещендо, все-таки оно подразумевается. Небольшой крещендо к последнему сфорцандо здесь. Ну, дальше просто следует практически отказаться от педали, применяя ее только для связывания октав в правой руке. Вот здесь разве что. Что касается разработки. В разработке, в общем, мы в основном сталкиваемся с тем же самым материалом, но есть, конечно, некоторые очень выразительные моменты. Во-первых, в начале разработки нам попадается такой, можно сказать, полифонический фрагмент, где вот эти мотивы вступают в прямое противодействие, в прямое столкновение. Что у нас? Во-первых, это мотив правой руки. Ему вторят, казалось бы, гармонические фигурации. Но это не гармонические фигурации, это то, что было в левой руке в начале. И тут они вступают в такое очень тесное взаимодействие. Поэтому, когда это место играется с педалью на эти якобы гармонические фигуры, это не производит того впечатления. Мне кажется, что здесь, конечно, нужно проговаривать вот эти фигуры именно как тематический материал. И так далее. Вот. И тогда эта музыка действительно начинает просто кипеть. Она вот доходит до крайней степени экспрессии. Здесь мы в первый раз сталкиваемся с нюансом фортиссимо в этой части.
Настоящий выплеск энергии и очень далекая тональность си бемоль минор. Вот это очень драматический момент. При подходе к репризе очень важно просто обращать внимание на сфорцандо и на их отсутствие. То есть тут постоянно повторяются одни и те же фразы, но где-то они помечены сфорцандо, где-то нет, это очень не случайно. То есть они усиливают экспрессию, усиливают ощущение вот досады, какой-то ярости, боли от этой музыки. Надо обратить внимание на то, что этот пассаж нон-легато. А потом, в какой-то момент, когда он доходит до нюанса пьяно, появляется легато, и это легато надо немножко сделать более клейким, более пальцевым, чтобы он больше выделялось на фоне предыдущего пассажа. В коде сонаты мы сталкиваемся, наконец, с тем, что, видимо, вот музыка, герой сонаты понимает, что, видимо, уже нет никакого способа как-то вырваться вот из этой дурной бесконечности. То есть он, видимо, обречен вечно ходить по этому замкнутому кругу. Поэтому последнее проведение темы в самой коде проходит с каким-то вот невероятным отчаянием, которого до этого не было. То есть даже если взглянуть в эти ноты, графически это выглядит необычайно экспрессивным. И, конечно, вот эти все сфорцандо на каждую короткую фразу, они почти за гранью уже привычной фортепианной эстетики. Не надо этого бояться. В самом конце мы видим еще одно последнее субито пьяно. То есть вот даже в конце еще какой-то есть намек на то, что что-то может измениться. Но нет. И вот это последнее арпеджио, которое уходит вниз, ведь это же родственник, например, окончания первой или 23-й сонаты, где тоже заканчивается соната пассажем, нисходящим через всю клавиатуру. Только это такой яростный, яростно звучащая такая катастрофа, когда все летит как будто бы в тартарары. Или просто как в конце первой сонаты. И здесь, по сути дела, то же самое, но когда это проходит в нюансе пьяно, пожалуй, это производит еще более трагический эффект. То есть ничего не происходит. Это просто смирение. И этот последний пассаж, конечно, не надо замедлять или наоборот ускорять. Просто он играется максимально просто, потому что все уже кончилось и ничего больше не будет.
какие-то дополнительные многозначительные замедления уже ни к чему. Итак, мы попробовали рассмотреть подробностях 17-ю сонату. Конечно, если бы здесь находился какой-нибудь ученик, он бы мог сыграть что-то по-своему и натолкнуть меня еще на какие-то другие мысли или на какие-то другие подробности, которые следовало бы осветить. Но поскольку мне пришлось просто, так сказать, представлять себе его абстрактно, его присутствие, я позволил себе остановиться на тех нюансах, которые, мне кажутся, принципиально важными и интересными в этой сонате. Частый вопрос, который мне задают насчет редакции. Какие имеет смысл использовать в работе именно с сонатами Бетховена. Но это, конечно, тема больших исследований, про это говорит, написано очень много книг, и редакция этих великое множество. Но мне кажется, что сейчас нет смысла вдаваться в подробности, кстати, истории этого вопроса, потому что в наше время как-то постепенно мы пришли к необходимости, ну, то есть мы поняли, что нам больше не нужен посредник в виде редактора, который предлагает какие-то свои способы исполнения. Это была эпоха великих редакций, Гельденвейзера или Артура Шнабеля. Это редакции больших музыкантов, которые, с одной стороны, делятся с нами очень ценными наблюдениями, с другой стороны, навязывают нам какие-то свои решения и не всегда достаточно, достаточно точно придерживаются авторского текста, позволяют себе менять какие-то нюансы. И в наше время это уже, наверное, устарело. То есть сейчас надо, конечно, пользоваться уртекстными изданиями. Я лично пользуюсь вот такими сонатами. Это издание уртекста Хенли. Мне кажется, что оно оптимальное с точки зрения, так сказать, золотой середины, потому что есть еще другие уртексты, такие как Беренрайтер или Винер-уртекст, но в случае с Беренрайтером ну, это уже довольно такая тонкая материя, потому что они стали свои уртексты Бетховена выпускать позже, чем Хенли. И иногда в них чувствуется такое вот какое-то полемическое отношение, то есть они пытаются сделать не так, как в Хенли. И результат бывает иногда интересный, иногда все-таки несколько такой спорный. Поэтому я предпочитаю все-таки Хенли. В нашей стране их можно заказать. В Петербурге и в Москве есть нотные магазины, где они продаются. Они хоть стоят, в общем-то, достаточно дорого, но вот это издание, вот этот вариант, это так называемый «Студен-эдисьон», то есть издание для студентов, в котором весь тот же текст, просто эти ноты компактнее, немножко мельче. Но в этом свои плюсы. Во-первых, это дешевле. Во-вторых, гораздо удобнее возить с собой такие небольшие ноты, как такая книжка нормального формата, двухтомник. И мне кажется, что вот это издание, оно во всех смыслах и для жизни, и для изучения, оно какое-то самое удобное и оптимальное. Бывают, наши студенты этого недооценивают, они любят играть по изданиям, скачанным из интернета, с музыкальной библиотеки Петруччи. Тут надо, конечно, на первом же уроке разобраться, какое издание они скачали, и все-таки, если нет возможности добыть вот это издание, там всегда есть выбор между несколькими, и как-то убедиться, что все-таки это наиболее какое-то приближенное к реальности издание. Бывают издания такие, как Мартинсон, например, это немецкое издание послевоенного времени, которое достаточно уже сдержанное в плане вмешательств редактора в текст, и оно, в общем, достаточно оптимально. Потому что бывают еще совершенно ужасные редакции XIX века, которые висят тоже на этом сайте. В них искажается не только педаль, не только лиги, но даже сам нотный текст. И это очень опасно. На этом мы сегодня, я думаю, закончим нашу встречу. Спасибо за внимание и надеюсь на новые встречи в классе или в концертном зале.